в нашем весеннем апрельском лесу. Пройдемся мы с вами по дорожкам апрельского леса, подышим свежим воздухом. Снег тает, и его с каждым днем становится все меньше и меньше. Ручьи все сильнее и сильнее, все полноводнее и полноводнее. Все стекает в реки, и получается паводок. Южная часть склона уже совсем без снега. И там дальше обрыв. Видно корни. А если посмотреть в лес, снег еще лежит. Там стоит мужчина в маске, нараспашку, куртка. Он не двигается, он просто стоит. Собаки рядом нет. Я, наверное, в ту сторону не пойду. Я ушла в противоположную сторону от этого дядечки. Странный человек. Но весной много людей болеют головой. Обострение у многих. И я хотела по склону пройти, но не пошла туда. Он стоит. Боюсь их в лесу. Однажды за мной пошел один чудик. Я среагировала и повернулась обратно из леса. Он сделал вид, что он прошел мимо меня, но я на опушке постояла, и он вернулся минут через 3-2. Вот что ему надо было? Пописать? В апрельском лесу, конечно, той красоты нет, которая есть в зимнем лесу, укрытым белым снегом. Еще не слышно пение птиц, еще, наверное, рано, но скоро, очень скоро запоют в лесах. Shadows played a trick on my eyes. Creatures in my bedroom at night. Lately I have not been sleeping fine. I can't get no peace of mind. Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today, there'll be a teardrop later on. I know the more I have, the more I have to lose, the less I feel I've won. I've been having nightmares. I've been having nightmares. We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down the windows and the people push their way. I've seen better days. Take me back to my hometown. Take me back to my loved ones. We
Да, такая прогулка у нас с вами получилась по весеннему лесу, по апрельскому лесу. Тишина, птички не поют, лыжники не катаются, ходят такие же люди, как я, с палочками. Так что вот такой апрельский лес.